Здравствуйте! Вы на канале интернет-магазина Дом инструмента. И сегодня вашему вниманию представляем обзор углошлифовальной машины торговой марки Rosmach, модель RSHM 970. Это 125-мм углошлифовальная машина бытового применения. Рассмотрим комплектацию инструмента. В нее входит инструкция по эксплуатации, ключ, запасные угольные щетки, защитный кожух, дополнительная рукоятка и сама углошлифовальная машина Rosmach. Все это поставляется и комплектуется в фирменной картонной коробке. Потребляемая мощность инструмента составляет 970 Вт. Число оборотов холостого хода 11 тысяч оборотов в минуту. Диаметр диска составляет 125 мм. Болгарка Rosmach 970 имеет эргономичный дизайн с низкопрофильным редуктором для легкого доступа в ограниченном пространстве. Также имеется боковая рукоятка для повышения комфорта в работе. Рукоятка может присоединяться с двух сторон, в зависимости от личных предпочтений или ограничений по пространству. Конструкция защитного кожуха позволяет устанавливать, регулировать или снимать кожух без использования дополнительных инструментов. Это довольно неплохая углошлифовальная машина в своей ценовой категории, которую вы можете приобрести в интернет-магазине Дом инструмента, перейдя по ссылке, которая будет находиться в описании к данному видео. За просмотр видео поставьте лайк и подпишитесь на наш канал. А на сегодня все. До новых встреч, спасибо за просмотр, пока-пока.